Так, раз, два, три, поехали. Так, раз. Стой, не ломай, не ломай, не ломай, я вылетел, ломай. Не ломай! Давай резче. Я вылетел с игры, быстрее, не ломай пока ничего, жди, стой меня. Жди меня. Знаешь, такая есть программа «Жди меня», понял? Так, Капец. давай резче, я уже ломаю. Да нет, пожалуйста. Я тебя лично награжу медалью СДМСишника, сука, не ломай. Не ломай! Ты понимаешь, если бы было намного больше ресов и намного больше места, как бы ты бы крашнул сервер, ты об этом понимаешь? Ну я знаю. Слушай, а давай крашнем сервер. Можно еще. Стой, теперь ломай, я здесь, все. Давай, раз, два, три. Ой, у меня лаги еще и лаги. Так, Ох, ёлка, бабай. так, А, ничего поймать не могу. так. Охереть, сколько электросхем. А-а-а. Раз, два, три, разлетело. Так, Ультиматки. Офигеть, типа, это первая раздача, на которой я поймал просто весь. сечь. Так, на. Давай, Декста. Самый лучший, блин. Да блин, я ничего поймать не могу. Ломай еще. Пусть вон по... Ох, блин, я кристальный сундук поймал. Нахрена мне кристальный сундук? Я поймал еще какой-то... Стой, сейчас, погоди, сейчас наполнится. Давай, ломай еще один сундук, один любой. Я иду домой раздеваться. Я опять все поймал сам. Да ты задрался ловить. Сколько 50-го, ёкарный бабай? Нафиг не иметь, нафиг не... А не, было бы надо.